Отца. Мы не виноваты. Наше дело сторона. Я уж у Ларисы Дмитриевны слезки видел. Извините, Лариса Дмитриевна, не обижайтесь на мои слова, но едва ли вы имеете право, право? Быть так требовательны ко мне. А разве вы забыли? Я год страдала, год не могла забыть вас. Явились вы, говорите, брось все, я твой. Разве это не право? Ну, все это прекрасно, но обо всем этом мы с вами потолкуем завтра. Нет, сегодня, сейчас. Вы требуете? Требую. Извольте.